почав останній жуток Олександра Мова. Oh. Спів молит, заплекані обличчя жінок. Струну несли відкритою на руках. А, При смерти муки змінили обличчя Блока так, що его важко було впізнати. Зі смертью Блока пішла в історію ціла поетична епоха. Девушка пела в церковном хоре а всех усталых в чужом краю о всех кораблях, ушедших в море, О всех, задушив радость свою. Так пел ее голос летящим купом, И луль сиял на белом плече, И каждый из врага смотрел и слушал, Как белое платье в белом луче. И всем казалось, что радость будет, Что в тихой заводе все корабли, Что на чужбине усталые люди Светлую жизнь себе обрели. Ми посідовники символізму, який завершить світку і стрімкування. Ми не бокуємо проти світу. Ша Русі, русніха не буарі. А чого ти сьогодні зірнаш? А завоштує цьопа чопка пічас на хвилі до біга. Как бунтус, он опиши таєс, і скривівся в учитель народ. Біжала фівірний касаєць, і біжала за ним на ворот. Коли вас не вистачає робочих рук, вона пише про кохання. Та й прізвище якесь що Не. та це жахматова. Я Ганна Репко. Народилася 11 липня 1889 року від Одеси. 16 років я жила в царському селі. Потім я пішла в, в Київ, де я поступила мою річний. Потім... Бо я все, що я згодю його м'як моїм душами. Так я взяла прізвище своєї бабусі татарки Ахматова. І так я стала королевою акреїзмом. Але доля, моя ж така трагічна, як і епоха. Хтось відав мене. Вас. Может, и у вас человек будет разумнее, а он и будет схожий на него. Марья а почему вы завжди так хвалите себя? Меня, сегодняшнего Рыжего, профессора разучат до последних нот. Значит, кто-то хочет, чтобы они были. Значит, кто-то называет эти плевочки жемчужиной, боится Бога, плачет, Боится, что опоздал Просит Чтобы обязательно Была звезда Клянется И перенесет Меня, кажется, раз, я написал, что в студия, в Мне осталась одна забава. Пальцы в рот и веселый свист. Прокатилась дурная слава, что вокавник я и скандалист. Ах, какая смешная потеря! Товарищи, не условия дуэли. Стыдно мне, что я Тиша. в верю. Пусть читает. Горько мне, что не верю теперь. Золотые далекие дали. Все сжигает житейская мреть! И пожабничал я, и скандалил Для того, чтобы ярче гореть. Дар поэта ласкать и корябать, Роковая на нем печать, Розу белую с черною жабой Я хотел на земле повенчать. Пусть не сладились, пусть не сбылись Эти помыслы розовых дней, Но коль черти в душе гнездились, Значит, ангелы жили в ней. Вот за это веселье мути. Отправляясь с ней в край иной, Я хочу при последней минуте Попросить тех, кто будет со мной, Чтоб за все, за грехи мои тяжкие, За неверие в благодать Положили меня в русской рубашки, под иконами,